Добрий вечір, Наталю. Отримати будь-яку довідку чи свідоцтво без годинних вистоюваннях у чергах усього за кілька хвилин здається утопією. Однак у Грузії така практика вже давно існує там після глобальних реформ. Отримати свідоцтво про реєстрацію шлюбу або про народження дитини можна усього за 15 хвилин. Чи можливо запровадити таку систему в Україні? Поговоримо із депутатом грузинського парламенту Георгієм Вашадзе. Господин Георгий, добрый вечер. добрый вечер. С вашего разрешения я перейду на русский язык. Знаю, что вам на русском все-таки легче общаться. еще не говорю общаться. на украинском, но научусь обязательно. В Украине, чтобы получить любую справку, нужно собрать кучу документов, отстоять несколько часов в очереди, а потом перед твоим носом могут закрыться двери на обеденный перерыв, и ты так ничего не получив, уйдешь домой. В Грузии же все сейчас совсем да. по-другому. Там создан проект дома, «Дом юстиции». Я знаю, да. что вы были одним из кураторов этого проекта. Расскажите да. детальнее, что это за проект. Это самая идея, в чем состоит. Что есть одно пространство, где каждый гражданин приходит, и любой сервис со стороны государства получает... И там нету ни очереди, ни очереди, нету ни бюрократии, не надо приносить разные уйма разных документов для того, чтобы получать сервисы. К примеру, приходишь, снимаешь фотографию, получаешь паспорт. Не надо там разные как бы, эти документы приносить с разных структур, что насчет утери паспорта или же на другие как бы, документы. Приходишь, там регистрируешь компанию за 15 минут и начинаешь бизнес прямо. прямо. Вот самое главное, что, что мы смотрим, что... Как бы эту бюрократию надо снимать, потому что а, если мы снимем вот Украина это сделает, а, то бизнес тоже будет очень быстро развиваться, потому что очень часто именно вот эти барьеры и а, составляют один из самых больших помех для того, чтобы бизнес развивался в том или ином стране. В Грузии Грузия в Грузии как бы намного хуже была ситуация до 2003 года однозначно надо сказать, и Грузия хвалилась, так сказать, своей коррупцией, своей системой бюрократической системы. Система, мы смогли это все мы Поменять. Мы думаем, что все это можно тут сделать. Но я одно хочу подчеркнуть, что наш подход не в том, чтобы копировать все, что сделали мы в Грузии. Мы собираемся э, тут уже новое поколение вот этих э, реформ делать, потому что мир идет вперед. Есть очень уйма идей, которые мы не успели еще имплементировать в Грузии. И с нашими, вместе с нашими коллегами в Украине мы это все сделаем. Но хочу подчеркнуть то тоже, что в Украине очень хороший интеллектуальный потенциал. И вот этот потенциал... Для надо использовать на развитие страны. Вот это мы и предлагаем, и мы начали уже сотрудничать с Министерством юстиции, лично с министром Петренко. он, Есть политическая воля у него, чтобы это все реформировать, изменять. И плюс с местными самоуправлениями тоже разговариваем, где пилотные проекты будем делать, как будем делать. И я думаю, что сегодня тот момент, когда Украина это обязательно должна, должна сделать. А нужно ли проводить иллюстрацию всего аппарата Министерства юстиции или достаточно поменять, поменять только главу, как в принципе это сделали в Украине? Знаете как, насчет иллюстрации только тоже такой подход. Мы можем иллюстрировать тысячу людей, но реально, если систему не менять, надо будет понадобиться через год еще другую тысячу иллюстрировать. Да? Самое главное комплексный подход. Если создаем новые системы, новые конкурсы могут там быть, и старые, могут, старые работники тоже могут проходить эти конкурсы и все могут там работать. То же самое мы сделали в Грузии. Да, мы, к примеру, гражданский реестр, руководителем этого я был там в Грузии, мы объявили конкурс, я тоже проходил, кстати, конкурсы, я, меня тоже по конкурсу брали на работу. И то же самое можно тут сделать. Самая главная квалификация и система создавать. Система должна быть э, такова, что не должна давать, так сказать, шанс э, э, коррупции самой. Когда есть коррупция? Когда у нас есть вот бюро тогда и появляется коррупция. Если вы должны принести пять документов для того, чтобы получить конкретную услугу с нашей стороны, и у вас не знаю есть четыре, одного не хватает, или же что-то мне не понравилось, там подпись или не знаю, там вид документа мне не понравился, на вид документ не понравился, тогда и требуют как бы деньги из процедуры. А если процедуры такие простые, что не надо ничего приносить, и прямо можно получать документ, тогда уже за, за, за что деньги для, как бы требовалось. Да и плюс система система сама должна контролировать, когда выдан документ. к примеру, если на регистрации имущества заявку дали, на десятый день должно зарегистрироваться. Система сама должна показывать, почему не выдан уже как бы, выписка с реестра уже на десятый день. Вот такую систему, автоматическую систему должны как бы, построить, где человеческий фактор будет все меньше и меньше. А если человек хочет быстрее, а не чем через 10 дней, он же тоже может попытаться принести какую-то денежную компенсацию, да, чтобы ускорить поэтому процесс. Поэтому мы прямо скажем, что мы все это легализовали в Грузии, мы сказали, за 15 минут хочется регистрировать ему счет, не проблема, плати больше, будешь регистрировать. То есть, за... есть легальные расценки, да, легальные. 15 хочет быстрее, минут, он первый платит. день, За один день, за два дня, за три дня, пять, пять дней, десять дней, разные расценки, там, у нас в Грузии реально это тоже сняло проблему, потому что и правде, кто-то хочет срочно полететь за границей, потерял загранпаспорт. паспорт. Что делать? Надо, надо обязательно за 15 минут это получать. Да? И вот именно вот это, эти барьеры мы сняли. Сказали, что официально платишь там где-то стоит 120 долларов примерно вот это, вот, ну, за 15 минут, чтобы получить паспорт. И получаешь паспорт уже за 15 минут. Плюс там очень много сервисов надо упразднять, там территориальные ограничения. К примеру, я не, не знаю, там во Львове гражданин а, Украины, который живет в Киеве и с львова хочет лететь не знаю, в Европу. Да, там невозможно брать паспорт. Надо там То есть в городе э... таких барьеров нет. В любом барьеры, городе, вообще, можно любом в любом городе любой, любой сервис можно получить, в любом городе можно зарегистрировать свою имущество, В любом городе можно регистрировать компанию. В любом городе не знаю, повторные документы можно брать. Все абсолютно в любом городе можно получить, в любых сервисных центрах Но для этого. Я знаю, у вас есть единая база электронных данных граждан, которые пользуются... Вот этот инвестиции. момент тоже очень интересен. Тут часто думают, что мы создали какой-то большой серверный центр, где абсолютно все базы данных. Нет, у нас много разных баз данных, просто они меняют информацию между собой. Когда это нужно человеку, чтобы получить сервис, тогда и меняют вот эту информацию между собой. Так что реально, если скажем, это просто на базе тех как бы, баз, которые сегодня есть. Там мы смотрели, очень большая проблема дублированных информации. Очень много информации просто нет в базе данных. Вот, это, вот эту систему надо обустраивать. Первые несколько месяцев самые трудные. Месяцы, как бы, самая трудная работа, потому что плод этой работы очень мало кто видит. Но надо очень много работать, чтобы базу подготавливать уже для инноваций, для новшеств. А потом, когда уже система пойдет, ежедневно, еженедельно можно уже новые как бы сервисы предлагать гражданам. А финансировалось создание проекта за счет государств? это были какие-то, возможно, кредиты международных инвесторов? Не, часть государства, но знаете, как мы создали такую систему лицо публичного права. Все эти агентства, которые выдают разные сервисы, за ускоренный сервис, что они получают, перечисливаются в бюджет самих агентств. И уже финансовая независимость создала такую гарантию, что они могут инвестировать в самое развитие системы. Я знаю, что вот этот так называемый хозрасчет в Украине не, не, не очень популярно, потому что то же самое было в Грузии. У нас тоже до 2003 года было на хоз расчет разные хозяйственный расчет был разные как бы организации и, как обычно эти деньги просто не шли туда как куда надо было да но потом мы создали вот это публичное лицо публичного права плюс новую систему построили уже поток денег пошло как, как, бы в частный фонд как бы на частному как бы счету этих организаций они организации уже в, там большие зарплаты выдают да потому что за 100 долларов сейчас оператор работает мы должны реально понимать что это нереально просто, да, зарплата. Откуда брать 500 или 600 долларов, чтобы платить зарплату сотрудников? От тех доходов, которые есть у этих служб. Как обычно, вот в законе тоже написано, что цена, к примеру, регистрации имущества не может быть, как бы, нельзя использовать для того, что для увеличения доходов в государственный бюджет. Это должно стоить столько, сколько стоит сам сервис, да, потому что я гражданин плачу за сервис, который что-то стоит, да, конкретная цена у этого сервиса, потому что там, не знаю, два человека задействованы, компьютер работает, электричество затрачено и так далее. И поэтому эти деньги не должны идти в бюджет. Это, это не налоги, это не налоги, это пошлины, которые именно составляющие внутри вот цена, которая есть. Так что вот эту систему тоже мы рекомендуем, чтобы, чтобы создать в Украине, чтобы была финансовая независимость и была конкуренция между разными агентствами, городами, кто лучше Сделает, кто хуже делает и, и так далее, рейтинги надо обязательно делать. У нас было, знаете, как в Грузии разные агентства, департаменты, вот у которых было вот, самофинансирование, они так соревновались друг с другом, кто был первым, кто был вторым, и, и, и вот вот это процесс, вот эта волна должна пойти в стране. И потом уже, э, как бы у вас прекрасная, как бы, интеллектуальная потенция, потенциал, и Я уверен, что уже как только волна пойдет, уже это будет, будет очень быстро идти. Так что в первую очередь, надо создавать символы новой Украины, надо начинать сегодня, нельзя долго обсуждать, что мы, как мы будем делать. Тоже электронные тендера, мы работаем на это, под этим направлением вместе с комитетом экономики по экономическому развитию парламента. Там тоже надо быстро начинать, не надо долго обсуждать, хуже, чем сегодня не будет. Да, ошибки, да, будут, конечно, кто делает дело, тот и допускает ошибки. Но если не начнешь прямо сегодня, завтра уже поздно будет, потому что не дадут там, год думать, еще два года там, на план действий работать и на четвертый год начинать как бы имплементировать что-то. Люди хотят сегодня же почувствовать, что что-то изменилось в стране. Украинская власть активно оглядывается на опыт Грузии да. в проведении реформ. Мы прислушиваемся к советам наших да. друзей. И недавно экс-президент Грузии Михаил Саакашвили в интервью одному из украинских телеканалов дал один совет украинской власти и предлагает сейчас послушать фрагмент из этого интервью. Довериться молодому поколению, потому что молодое поколение по определению лучше, оно открытие, оно гораздо более, более uh, склонно. Кстати, и в восточных и южных районах, как мы видели, отстаивать украинскую государственность. оно гораздо менее склонна к коррупции, оно не испорчено, оно не имеет негативного опыта. И в, этом, в этой ситуации отсутствие опыта. Это большой плюс. И, uh, сейчас надо буквально людей по 20, 25, 30 лет во все госструктуры. Георгий, я уверена, что вы согласитесь, наверное, с этим советом. Я сам пример так этого. Как потому вы, что в 29 да. лет вы стали заместителем министра юстиции, достаточно юный возраст. Да, для мне было такой 23, долг, когда меня назначили главой паспортного отдела. Кстати, я по конкурсу ушел, и мои друзья просто удивились, на какую работу я пошел, потому что там в неправительственных организациях работал и так далее. Но после этого продвигался вперед, и реально в этом и есть смысл иногда лучше не иметь практики, чем иметь практики, которые есть. Очень часто тут обсуждение идет, что неквалифицированных или как бы людей без практики взять и потом что будет и так далее. Надо брать именно их. Просто если кто-нибудь пойдет, не знаю, там в Англию, в Америку. Супер, у вас молодежь, которая там учится, они хотят подключаться в университетах. Тут супер вообще потенциал интеллектуальный. Надо, конечно же, их брать. Надо, надо им дать возможность ошибиться. Вот это самое главное. Да, я тоже ошибался. Но а, потом результаты тоже как бы были после, после этих ошибок. И еще раз говорю: что молодое, молодое поколение которые не испорчены, которые ну, как бы идеалисты. Вот самое главное, надо найти идеалистов. Да? Я, я когда начинал, и мы когда начинали, мы были идеалистами, мы верили во что-то, которого еще не реализовал никто вокруг нас. У вас есть пример Грузии сейчас, да? по крайней мере. Да? И вот это все надо обязательно делать. Надо много молодых. Вот, к примеру, глава регистрационной службы в Министерстве юстиции назначили молодая девочка, ей тоже 28-29, по-моему... Аня Анищенко. да, прекрасная как бы интеллектуальная женщина, которая и правда хочет изменить систему. Надо много таких, надо повсюду таких брать для того, чтобы результаты были обязательно. Георгий, спасибо большое. Я надеюсь, что украинская власть прислушается к вашим советам, к советам грузинского правительства, и мы также сможем сделать такой же положительный рост за такое короткое время. Большое спасибо вам, большое спасибо слушателям. И в конце просто хочу сказать, что uh, уверен, что все выйдет. Мы, мы вместе с вами, и это единое дело, которое мы должны обязательно взять. Новая Европа рождается тут. Дякую. Нагадаю, что гостем студии был депутат Грузинского парламента Георгий Вашадзе. Наталья, тебе слово.